Дорогие мои, показываю. Вот мой шикарный распашной холодильник. И вот что я ему приобрел, какую обновку. Вот эти силиконовые зеленые коврики. В старый тоже я купил, но еще не положил. То есть стекла, чтобы были чистые всегда. Достал коврик, промыл его, вытер. Очень удобно. Не корябаются стекла, ничего. Ну, то есть мне очень нравится. Я своим в Анапу точно такие же пару штук отправил. Пару комплектов имеется в виду. Ну, так вот.